Ты счастлив был, ты был богат безмерно, благословил тебя обильно Бог. Ты все имел, любовь, надежду, веру, и сам Господь повсюду шел с тобой. Твоя душа ни в чем нужды не знала, ты даром брала с Божьих кладовых сокровища, и было их немало, сегодня ни гроша в руках пустых. Удастся вспомнить или не удастся, когда и где обнищать ты смог, расточив несметные богатства, как счастье своего ты не сберег. Ты должен вспомнить, может быть, не сразу, где растирать сумел, на что сменял и золото, и жемчуг, и алмазы. Ты был богат, теперь ты нищим стал. Изорванная твоя одежда в клочья, следишь и сам себе свиней пасешь. Ты очень голоден, ты хлеба хочешь, а если найти хоть медный крош? А был отцовский дом, покой, достаток. Теперь разбитым сердцем вспоминай, как в неразумии своем когда-то сказал: глаза отца мое отдай. В грехах своих так трудно признаваться, но жизнь со свиньями трудно во сто крат. Вставай, дом Божий, нужно возвращаться, отец тебя увидеть будет рад. Не встретит сына он упрёгим строгим, когда от сердца скажешь ты прости, и как бы ни была трудная дорога, не останавливайся на пути. Иди такой, как есть, голодный, нищий, и грязный, и оборванный, иди. Отец давно тебе навстречу вышел, в отцовские объятия упади. Пусть небо над тобою в тучах серых, пусть вера, что простит отец, слаба, пусть виновато бьется твое сердце, вставай, вставай, отвергни жизнь раба. Иди, спеши, лети на крыльях к дому, где есть одежда, чистая хлеб, когда перешагнешь порог знакомый, ты снова будешь счастливый на земле. И не страшись того, что скажут люди, хотя ты будешь осужден толпой, но знай, отцовский дом тебя не судит, иди, там встречи ждут давно с тобой. Господом Богом твоим.